Пусть тревожно гудит, уходя пароход. Что с ним будет в пути? Что же там его ждет? Где бушуют шторма, волны режут корму. Видно, этот маршрут нужный только ему. Доски палуб скрипят, ветром рвет паруса, и шаурмы в цепях, их не нужно спасать. Впереди океан и бескрайний простор, а фарватер его впереди непростой.